Для включения Херсонеса в список ЮНЕСКО необходимо соблюдать основные стандарты, выдвинутые ведущими мировыми экспертами, говорит министр культуры Украины Михаил Кулиняк. Это и усовершенствование технологии раскопок, преобразования маршрутных указателей туристических справочников древнего города. Мы постоянно находимся в контакте с ЮНЕСКО, мы в подали на досье, мы что... Реконструкция требуется не только на территории самого городища. Капитальный ремонт проведут и в музейном комплексе, а именно в средневековом и античном отделах. Территорию заповедника планируют оборудовать и для людей с ограниченными возможностями. Сделают специальные подъемники. По словам генерального директора Херсонеса Леонида Женько, есть проблемы, которые требуют значительных временных и финансовых затрат. Одна из них – береговая эрозия. Сейчас над этим работают эксперты. Основная их задача – найти правильный путь для устранения неполадок. Укрепление нашей береговой линии, поскольку сегодня весь наш берег подвергается очень серьезной морской эрозии, перед нами стоит задача с тем, чтобы мы провели серьезные переукрепительные работы, но в то же время эти переукрепительные работы должны uh, соответствовать тем uh, нормам, которые предъявляются памятникам, uh, которые сегодня находятся на uh, учете uh, по культурного наследия. Многие памятники Херсонеса оказались под водой. Сохранение подводного наследия, а не только наземного, тоже имеет огромное значение. Национальный заповедник должен стать исключительно историческим объектом, чтобы войти в список ЮНЕСКО. Леонид Жунько говорит, в 2015 году истекает договор с яхт-клубом, продлевать его не планируют. Также эксперты порекомендовали оградить часть берега, которую местные жители используют под пляж, дабы не смущать иностранных туристов. Может быть, снаружи, за пределами охраняемой территории мы могли бы установить такие специальные территории, где люди могли бы отдыхать. Например, это могут быть платформы прямо в море. Это может быть одним из решений данной проблемы. Потому что нам нужно думать и об интересах местного населения. У них должна быть возможность плавать недалеко от тех мест, где они живут. Сейчас ведущие эксперты следят за выполнением их рекомендаций. А руководство национального заповедника надеется в ближайшее время Херсонес все-таки войдет в список всемирного наследия ЮНЕСКО. Рената Малышева, Деливер Меджитов. Программа наше время.